Всем привет, дорогие друзья, дорогие подруги, здрасте. Бритье. Вы извините за сегодняшний лайт режим, потому что не знаю, что случилось, но второй день уже башка как Дом Советов раскалывается, прям звенит, зараза. Ну и плюс ко всему у нас еще тут крышу меняют, я на 4-м этаже. Так что если тут вдруг что как и дом начнет качаться, не обращайте внимания, это ребята работают. Тут не предугадаешь, когда они шандарахнут. Поэтому сегодня постараюсь так, коротенько. Что у нас сегодня будет? Бриться будем сегодня гравюрой 59-го года, которую мне прислал Дмитрий. Димыч Платахин, огромное тебе спасибо. Это бритовка его деда. И это тот инструмент, которым он всегда убивается на ура. Не совсем его понял, вернее, я его вообще еще не понял, не брился. Я не понял следующее, просто как только открыл, пробовал на тест волоса, волос режет, сечет. Я прошел на ремешке, перестал. Ну, все еще сечет, но чуть хуже. Завалил РК, да маловероятно, я грамотно все делал, я уже это ученый. Поэтому посмотрим, что сейчас будет. Мыло Meditation, которое из лавки чудес Элис. Ребята сделали его специально для канала, за что им огромное спасибо. В первый раз на прошлом бритье я с ним не совладал. Причина проста. Я к нему подошел как большинству мыл. Нет, нифига. Потому что здесь внутри ребята заложили туеву кучу всяких уходовых. И как говорят сами парни, ну и девчата тоже, это практически натурпродукт. То есть здесь все натурально. Поэтому маленечко нужно повыеживаться. Рекомендации Стаса. Он говорит, во-первых, это не обычное мыло, тут надо с чувством, с толком. Во-вторых, он говорит, ну, чуть-чуть водички и прям любым помазком, он говорит, хоть синтетикой, хоть кабанчиком. И прям там набиваю. И вот как только сливочная пена получается, иду на лицо. Вот так вот сегодня и постараемся. Ну и автошеи сегодня точно так же будет от Дмитрия Платахина. Это ихние сибирские, ихние ейные, как правильно. Ребята в Алтае сложа руки не сидят, у них там есть какой-то супер-пупер вот такое вот предприятие, которое охренеть как отбирает ингредиенты и делает охренеть какую продукцию. Ну вот парочку этих флаконов, 3 вернее. Димыч-то и прислал. Один у нас уже был, понравился своей простотой, эффективностью. Ну а сегодня еще будет сила пант. Знаете, как панты у оленя стоят? Ну вот, эту силу человек имеет возможность брать из этих пант. Ну, если, конечно, технология не нарушена. Но вот сегодня одну такую штуку и попробуем. Ссылки на все это вы, конечно же, увидите в описании под видео. А сейчас давайте бриться. Компрессов не буду никаких делать. Так вот сейчас жишки наколтыхаю маленечко. И в путь. После нового станка щетина, на удивление, растет так же, не быстро, -1 где-то примерно, как и после старта. С чем это связано, не спрашивайте, не знаю, но заметил уже не я один, что на старте, что вот сейчас. То есть вот по обычном порядке, у меня сейчас вот 4-дневная щетина, раньше у меня такая вырастала за 3 дня. И уже, допустим, если в воскресенье побрился или в субботу, в среду я мог спокойненько снимать обзор, и вот было то, что было. А сейчас нет. Мы обзор снимали когда? В воскресенье, а сегодня уже как бы на секундочку четверг. Ну вот, сами все видите. Так, пока там киснет, столовую ложку, как Стас говорил, замачиваю помазок не сказал, Мюллер, который появился на канале благодаря опасной бритве РФ. Эту забивку пены представляет опасная бритва РФ. Ладно, ребят, я пошутил, не бомбите, нормально. Короче, убираю всю воду и пытаюсь
следовать совету Стаса. Вообще, конечно, у меня идея была работать с ним как с этим, с Филлипсом. То есть залить его там где-то, ну, Стас говорит, столовую ложку. Я предполагал, ну, может быть, где-то 2 столовых ложки. Подержать его 5 минут, потом воду слить на себя любимого в качестве пришеева. Там уже начинать колтыхать, взбивать. Ну, так как мыло реально твердое. Но Стас говорит, что вот такой способ у него тоже работает. Ну, не так уж много времени прошло. Сейчас уже смотрите, вот у нас тут вроде как все образовалось. Но я еще маленечко, скажем так, контрольный замес в голову сделаю. Ну, чтобы оно уже наверняка. По периметру, смотрите, у нас уже шикарные сливки образовались. И сейчас, если я буду колтыхать, я просто буду колупать это мыло и с него набирать. Поэтому принимаю волевое решение остановиться, как бы неприятно мне было возюкать. И все, идем на лицо. Сделать компресс? Сделаю. Ну, такой маленький, во-первых, вода не шибко такая уж, сколько там градусов, может быть, 35-36, не больше 40. А во-вторых, недолго, сколько там, 1,5 минуты прошло. Ты моя золотая. Иди обратно. Что-то как-то не подготовился, любимую салфетку подрезал. Ну, поехали. Покажи, что могешь. Ну, в общем, мягенько прошла. Прям на удивление. Ну, у меня еще, по-моему, такого не было. Хруст, да, слышал. Чтоб тянуло волос, да нет, такого вообще не было. Просто, ну, давайте не будем забегать, давайте дальше посмотрим. Последний раз, когда брился Клинковой, вытирала губку, и тоже кто-то из вас, ребята, посоветовал, а тут люди как бы так, не один, и не два, и не три, Ливанов, ну, твоего вытирай, конечно, но когда ты вот так вот губку вытираешь, ты РК можешь вот так вот на раз-два хлопать, поэтому, ну, может смывать или салфетку бумажную какую-то брать.
Прям, ребят, пока не знаю, с чем сравнить, потому что у меня такого бритья еще не было. Реально, все то, что было вот до того, как, оно было так маленечко, знаете, прям, ну, ощутительней, что ли. Может, у меня что-то в руках появилось, может быть, размер как-то играет, может, материал изготовления гравюры, может быть, заточка, я хз. Но реально мне вот это сейчас бритье пока комфортно. Что будет дальше, посмотрим. Мгм. Сейчас укусил себя маленько. Это. Ну, то, что у меня на тесте не получилось разрезать волос, конечно же, я маленечко поволновался. Вот сейчас просто мочу руку. Но есть мыло и прилично. Если бы сейчас техой брился, можно было бы спокойно так добить. Как оказалось, все то, о чем люди говорят, вы, парни, говорите в комментариях под видео. Да, да, это все имеет место быть. И то, что не смотри, режет, не режет волос, главное, чтобы брило хорошо. То есть, да, несомненно, тест бритвы на рез волоса, это, конечно, как бы определенный показатель, который характеризует бритву заточку с той или иной стороны. Но, тем не менее, все знают прекрасно факты, что бритва может проходить все возможные тесты, а в бритье будет, ну, несколько неудобно, агрессивно. А может, наоборот, тесты не проходить, но бриться вам будет и до чертиков приятно. То есть все может быть. Точно так же, как вот заточка одного человека не подходит заточке в бритье другому человеку. А вот заточка того человека этому человеку очень даже подходит. То есть такое тоже вполне себе может быть. Чуть-чуть водички добавлю.
потихонечку, помаленечку, с Божьей помощью и вашей, нащупываю, как удобнее, как хорошо, как лучше. Помогали все. Начиная от Будулая с Подоляном и заканчивая вами, ребята. Игореха, все Игорехи. Тут много. Я за всеми подсекаю. Там не везде пишу, но смотрю все. Очень помогли советы от Игорей, от обоих. Уж не знаю, не они первые, не они последние говорили. Иванов, блин, завалишь битву, что ты скребок из себя строишь, ну разве так можно? Вот, поставил там на ширину спинки, убрал где-то там чуть-чуть вот такой зазор есть, и иди, вот и все, и будет тебе счастье. А ты вон 45 ставишь. Да все говорили. Но вот именно вот что-то вот Игорь с Нефтеюган сказал так, что как бы в подкорку вошло. Возможно, сказал так же, как все, просто в нужное время. Возможно, как-то по-особенному. Я не знаю. Но вот тот видос, который он тогда для меня запилил, Игореха, спасибо тебе огромное. Вот там вот мне это... И вот с того момента вот у меня в голове это засело. Несмотря на то, что, ну, вы сами знаете, практики практически гораздо меньше, чем хотелось бы. Ну, сейчас все, ребят, все, сейчас пойдет. Сейчас один раз опаска, один раз тэшка, один раз опаска, один раз тэшка. Все вот как обещал. Но, тем не менее. Не знаю, что сыграло такую роль. То ли синтетика, то ли то, что по варианту Стаса сбивал мыло. Ну, сами согласитесь, вот это вот то, что вот сейчас вот оно, вот это кардинально отличается от того, что было в прошлом бритье. Иначе я там все сам своими ручками шаловливыми все и запортачил. Не, парни, все-таки это не мое. Вот так вот рукой на ту сторону лезть, мне проще перекинуться.
Мгм. Видели, да? Дим, все-таки вот это вот третий проход, когда здесь вот самый-самый такой вот этот торчу нога, то вот то ли техники, то ли остроты клинка не хватает, все-таки приходится поддавливать, хотя нехорошо это. М. Но это касается только против шерсти. Самые-самые вот эти пенечки. Что-то не хватает. То ли мне, то ли ей приходится в обиход с тыла заходить и так на пролом в лоб. Что-то не хотит. Ну что ж, кончен бал, гаснут свечи. Вот что у нас осталось с того немногого, что мы набрали в чаше. Чаша же, несмотря на много прошедшее время, посмотрите, нифига не села. Вон она стоит, видите, вся. То есть получается, сейчас я умудрился ее сбить как-то качественно по-другому. То интересно, интересно. Ну и сама пена, конечно. Она не только перестала садиться, но она реально как сливки выглядит. Вопрос, что же я тогда такого интересного в прошлый раз сделал, что она у меня вот так себя вела? Ох, парень, пока на компрессе сидел, сейчас только все в голову пришло. Вот, не знаю, поделюсь, молчать не буду. Возможно, там для кого-то это покажется ересью, что Иванов, ты ни хрена ничего не понимаешь. Ребят, спорить не буду. Вполне себе возможно. Но то, что я сейчас скажу, я скажу на данном этапе своего развития во влажном бритье с Клинковой. То, что мое обучение на этом пути не стоит, а все-таки идет вперед, я сам для себя уже отметил. Потому что в самом начале это было одно, потом постепенно это стало другое. Но прежде чем ваше отношение в том или ином плане будет меняться, вам мало одних знаний, вам мало кого-то слушать, вам надо это через себя пропускать. Возьмите, например, вот простой, самый элементарный случай, который случился не с кем-то со мной. Я получаю бритву от Вячеслава, ну, Дамаск, вы помните, да? А перед этим я смотрел видео Александра Подоляна. Ну, такой вот матового цвета гельчик, приятного, прям такой, ух, такой прям хорошего запаха. Ну и вот, и слышу выводы Александра Удалая, Подоляна. Ну и как бы примеряю на себя после того, как сам ей побрился. В чем-то был согласен, в чем-то нет. А потом, когда несколько раз побрился этой бритвой, стал уже склоняться к тому, что сказал Александр, что Дамаск не для новичков. Он тогда, то ли я его не понял, то ли еще не мог понять, ввиду того, что в голове не было необходимого опыта знаний. Тогда я понял так, что, а почему не для новичков?
Ну вот новичок взял и брейся, пожалуйста, что нет-то. А потом, тын-тын-тын, после того, как несколько раз побрился, до меня стало доходить. А для чего новичку брать вот этот Дамаск и бриться такой жесткой бритвой, если у него, допустим, обычная щетина? В первую очередь Вячеслав позиционирует свои бритвы для людей с жесткой щетиной. Те, у которых реально, взял обычную бритву, вжик, и все, и она подсаживается быстро, а это хоть что-то держит. То есть вот такое. Но не все же новички с такой щетиной, правильно? То есть вот, ребята, не торопитесь быть категоричными. Для того, чтобы что-то сказать и какое-то окончательное решение вынести, нужно время. Нужно время, и чтобы это все осмыслилось. И больше чем уверен, даже вот то, что вот вы скажете, я вот так уверен на 100%, не зарекайтесь. Пройдет полгода, год, полтора, два, может быть 3, может быть 5, может быть неделя пройдет. И вы вполне себе найдете в себе силы поменять точку зрения, потому что вы это станете ощущать, видеть по-другому. Что-то в вашей жизни произойдет такое, какие-то знания придут новые, или всплывут старые, или кто-то что-то покажет, или вы сами что-то найдете. Да мало ли что может в жизни измениться. Все. И вы к этому начнете относиться несколько иначе. То есть не торопитесь. Побрился с моей точки зрения на 4 с плюсом. Почему не больше? Я не выбрился до BBC, ББС, СССР, АКРС, как ББС, до дельфина, до коленки. Вот здесь вот на подбородке мне помешало, что вот она против шерсти не шла, и приходилось поддавливать. Я скоблить, бордеть не стал. Думаю, ладно, я понял, хорошо, спасибо, заходите еще. И на этом остановился. Свои места вот эти вот тоже не получилось до конца пробрить по той же самой причине, которая была вот здесь. Но там, где в принципе было не то чтобы подручно, а может быть щетина мягче, я не знаю, почему так, фиг его знает. Но все-таки выбрался неплохо. Неплохо. Возможно, рано мне еще такие вещи говорить, и действительно будет крамола. Но это не мой размер. Она мне маленькая. Реально маленькая. Я понимаю Игоря, который с Юганск, Нефтеюганска, который снял последнее видео, он там вообще узенькой брился, и у него прям изматерился весь. Уберите от меня это, фу. Вот если бы не друг, который попросил его, запытай, но он бы навряд ли стал этой бритвой бриться. Потому что вы же берете в руки то, что вам к душе, правильно? А что не к душе, как вы им будете душевно бриться? Да никак. И когда вы берете, вы это сами уже понимаете. У вас нет там какой-то градации. 6/8 это к душе. 4, не то 7, 8/8, вот это уже что-то там. То есть нет такого. Вы просто взяли, раз увидели и поняли. Сразу все поняли или не поняли. Как только начали бриться, тогда уж точно станет понятно. Она мне всем нравится. Но весом и размером, я понимаю, что это классика. Я понимаю, что именно это советуют для новичков. Да, я все это понимаю, но сердцу не прикажешь. А так бритва шикарная. Дим, огромное тебе спасибо за то, что сохранил то, что тебе от дедушки досталось, и приумножил. Вон оно в каком состоянии. Пусть маленечко там и чуть-чуть кромочки заточены, но тем не менее великолепная, хорошая бритва. И наша история. Все-таки с 59-го года сколько лет-то уже прошло. Но это герой не моего романа. Я сейчас это точно понимаю. Мне бы что-то там такое, лопату такую, там лом, И ты когда по дереву с рубанком идешь, ты же испытываешь какие-то ощущения. Ты видишь, как стружка летит, ты чувствуешь ход рубанка, там, убрать за жало, придавить или там кияночкой подстучать. Ты все это чувствуешь. И когда это все вместе сливается, у тебя начинается работа. А представь то же самое, что тебе дают, допустим, не рубанком стружку снимать, а стамеской. Да, несомненно, это можно. Но стамеской, где стамеска, где рубанок? У них РК-то все-таки разные. И я это утрирую. Это не стамеска для меня, конечно. Но так я примерно хотел сказать. То есть рубанком-то мне сподручнее, там и все, и нормально.
Мыло. Я далек от того, чтобы петь и пить этому мылу. Несмотря на это, я бесконечно благодарен и Стасу, и ребятам с Украины, которые все это сделали специально для канала. Ребята, я не могу назвать это мыло своим. Что вот, ой, блин, мыло, ты что там, душа? Нет, я бы хотел так сказать, но не могу. Это не мешает мне, чтобы оно мне нравилось. Оно мне на самом деле нравится. Но чего-то такого, чтобы зацепило, вот чего-то такого вот праздника не случилось. Несмотря на то, что я реально себя осознаю, что да, действительно здесь с уходом все в порядке, по скольжению есть, пена великолепная и стоит долго. Первый раз, да, я, дурака, свалил, что-то там сделал не так, то ли мало пены набрал, то ли мало мыла загрузил и много воды добавил, что ли еще что-то. Ну, короче, маху дал. А маху давать нельзя, не надо. Надо все делать правильно. Ну, не всегда это получается с первого раза. Но вот сейчас вот благодаря ребятам, что подсказали, и Стасу, ну, получилось со второго. Да, сейчас это небо и земля по сравнению с предыдущим, но все равно лично для меня чудо не случилось. И бесконечно жалею об этом. Я бы очень хотел сказать, что, ребята, это мое любимое мыло номер один. Но что-то как-то вот, ребят, без обид, но не получается. Оно хорошее, оно классное, и бриться им приятно. И никому я его не отдам, это будет мое мыло. Я его оставлю себе, спасибо вам огромное. Я впервые в жизни получил вот такое душевное, что вот мыло сделано специально для меня. Вообще, если, то нет, не впервые. Ребята и чехлы специально под старт делали, и там многие другие вещи, за что вам огромное спасибо. Мыло же впервые. Впервые. И вот. А мыло хорошее. И запах мне, кстати, понравился, но чуть-чуть бы его помощнее, вот как по мне. Да. Запах интересный. Ну, может, пятна на солнце, может, еще что-то, я еще потом попробую. За помадок синтетика говорит, что говорить. Синтетика Мюле, 3+ поколение. Такую синтетику, ну да, кое-кто делает, а кое-кто уже на 4-е поколение перебрался. Но тем не менее, это вещь не без замечаний. 90, 95, 98% владельцев, которые берут такой помадок, счастливы до усрачки, но не все. Потому что вот сбытность мою, сколько этот помазок на канале, за что огромное спасибо опасной бритве РФ. Один человек все-таки попался, написал, говорит, Вадим, а мой ласты склеил, все, говорит, развалился. То есть реально развалился узел и все. Ну, недорожный в ручке, но та же синтетика, факт остается фактом, синтетика все равно меллевская, какая с какой ручки. Так что вот, ребята, ну, с другой стороны, ну, со всеми это случается. Нет непогрешимых, нет незаменимых, нет абсолютных. Вот случилось это и у Мюлля. Если кто-то хочет роскошь, да, почему бы нет, понравится. Но для того, чтобы обладать такой роскошью, не обязательно, допустим, смотреть в сторону Мюлля. Есть и другие варианты, их вполне себе. Если поищете, сами найдете. Есть как и подороже, есть как и менее недорогие, то есть более недорогие. Так что синтетики хорошие у нас, ребята, хватает. Бальзам. По запаху понравился. Алтайцы молодцы, это что-то летнее, спортивное такое, ультрамарин, какой-то такой, не звонкий, не ядовитый, в вырве глаз вообще даже не присутствует. Но что-то такое, знаете, звонко-летнее, бирюзово-бассейновое. Вот ты сидишь, и мрамор бирюзы у тебя перед глазами колышется, все из-за того, что солнце стало под таким углом, а ты лежишь в жезлонге, спокойно через трубочку что-то там тянешь, а у тебя вот это вот все в бассейне, вот это вот все играет, ты просто кайфуешь. Тебе не холодно, не жарко, потому что вода рядом, она тебя остужает, солнце, да, светит, но тебе по барабану, потому что у тебя над головой зонтик, а в руках у тебя там 100-500 чего-то там, и тебе просто хорошо. Вот такой вот у него запах такой хороший, впитывается долго, реально долго. Не пришлось вам битых 4-5 минут зубы заговаривать, прежде чем я могу сказать, да, высох. До этого, ну, он еще был такой, знаете, липкий. Свой парфюм, да, можно будет использовать, запах перебивать не будет. Уходовые, зная алтайцев, зная, что у них все необходимые ингредиенты тут же под задницей, сделали вот так, и бодрые якуты на оленях, пум, все это завезли и сказали, нате вам, ребята, самого лучшего качества.
Я думаю, что здесь не какашка. Надо просто время, чтобы это проверить. Ссылку на всю эту красоту, где брал ее Дмитрий, я вам оставлю, сходите, посмотрите. Но учитывая то, что это наш производитель, оформление, смотрите какое, да? То есть, ну, как бы, прям дизайн, прям вообще молодцы. Не вырви глаз, а все так строго, ну и плюс еще достойное содержимое. На этом разрешите с вами попрощаться. Добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. Дай вам Бог здоровья. Пускай всегда все будет хорошо. Ну, от всей души постараюсь, чтобы в эту субботу в 16:00 по московскому времени стрим все-таки состоялся. Сегодня что-нибудь такое там на грудь приму, чтобы завтра уже бодрячком, и все будет хорошо, все будет нормально. Ну все, пока-пока. Подписывайтесь на канал.